Вот такой шарик у нас. Сделан из наших пысанок. Это деревянные яйца. Рисованные. У нас такое народное. Это сугубо украинское. Расписывать. Это они называются пысанки. Каждый имеет, каждое яичко, видишь, свой рисунок. На Пасху это у нас. Такие пысенки малюют. Вот такой. Же не похожего, не а как они там закреплены, интересно. Вы можете на те А, нет, они на этих. Ага. Он же э, как вот... А, да, вот там просмерено, и из извини, да. Ага. Такие... символы это не просто рисунки а каждый имеет рисунок свой символ какой-нибудь это все что-то значит растительное а в основном стороны. ну графическое и растительные рисунки и, и они все имеют а здесь, здесь а темное смотри. здесь темные там, там светлые Интересно.